Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож у Чорнобильську зону відчуження. У попередніх відео я показав вам, як потрапив на територію зони. Зустріч зі сталкерами, маршрут від Дуги до села Зимовище, та два дні у селі. Сьогодні я відправляюсь в сторону прип'яті. Доброе утро всем. Проснулся и сегодня наконец-то чувствую прилив сил. В общем, эта кровать, которая немножко фонит. Буквально 50 микрорингин в час. Хорошенько мне помогла отоспаться. Плечи уже не болят, ноги не болят. Особо-то ничего не болит. Только есть усталость, я хочу еще спать. Я хочу еще спать. У меня осталось совсем немного воды. Так, вот это вот нефильтрованное. Сейчас хочу нефильтрат отфильтровать до фильтрата. Вот сюда вот. Тож, я покидаю тут дом. Спосівуємо сьогодні за ночлег. Мій путь лежить зараз в сторону школи. Я пройшовся вулицями Зимовища і дослідив декілька вулиць цього села. Збереженість тут мене сильно вразила, не дивлячись на високі поля радіації в цій місцевості. Щоправда, я прийшов сюди подивитись на школу, яку так і не знайшов. Через сильні зарослі я пропустив поворот і вийшов в сторону МТС зимовища Час мене тоді піджимав, тому школу я вирішив пропустити. По дорозі в Прип'ять можна буде бути во тому що, опять же, атомні електрички, поїзда всякі. Тобто, здесь -то не курсирували тепловози по зоні. Сейчас же, сейчас же в связи строительства новой железной дороги от участка чернигово они курсируют, то есть нужно будет быть очень осторожным. Плюс лесники, пограничная охрана и так далее, все здесь находится на левом берегу. Нужно идти в город Припять. На Припять у меня большие планы, как минимум побывать, как минимум побыть там дня два, а то и три и прогуляться абсолютно по всей Припяти. сейчас уже будет переезд и тут на этой дороге надо будет быть очень бдительным я уже упоминал что во первых атомная электричка во вторых лесники погранохрана и прочие ездят вот этой вот дорогой в сторону села красно стоило бы быстро покинуть территорию, территорию левого берега чтобы добраться побыстрее до Припяти я слышал что сейчас на песчаном плато есть палево работают трактора и стоит будка охранника который охраняет тракторы надо будет быть там аккуратным смотреть в оба как я не люблю вот такую вот дорогу из камней Засипаною галькою, ноги натирають одразу. На дорозі я ще трішки побігав від електричок, і потім шлях до будиночка був чистий. Тут я знову зробив довгий привал через сильну спеку і пропустив ще одну електричку, яка проїхала мостом. Після неї дорога через міст стала відкритою. Что-что, а перебегать этот мост в жару было потно. Вот Али виднеется комплекс Чернобыльской атомной электростанции. Вот вторая очередь, третий энергоблок. Вместе с новой вентиляционной трубой. Объект укрытия номер два, саркофаг. также первые и вторые блоки, их вентиляционная труба, котельня, котельня номер 17 для обслуживающего персонала Чернобыльской атомной. Ну и градирня. вот с этой стороны уже виднеется город Припять, до которого около 4 километров пешком. Я нахожусь возле песчаного плато, до Припяти остается 3 километра сил. Ну как вам сказать, они есть, но нужно посидеть немного на привале. Еще ситуация следующая. Пока шел сюда, жара дикая, воды совсем не осталось. Вот. Пришел на реку Припять. Блин, правда со стороны камышей неудобно будет набирать. Ну что уж поделать, уже никуда не пойду без воды. Не буду искать песчаный, не буду искать песчаный берег сейчас сквозь камыши пройду и наберу 2 литра два раза отфильтрую как раз за это время думаю отдохну вот такие вот тут камыши фон в районе 100 микроэнген даже 80 примерно то есть немного вот на песчаном плато там уже будет совсем на песчаном плато там уже будут совсем другие показания. И судя по следам, которые есть здесь на почве, это водопой для диких зверей. То есть они себе сюда и заходят и пьют воду. главное сейчас не свалиться вниз. Вот так вот идет процесс набора воды в реке Припять. грязная. Там столько песка. Поэтому буду фильтровать два или даже три раза. Нужно за это время разбудиться, чтобы ноги отдыхали. Как раз полью водой. Это будет вообще кайфово. Тем более солнце жарит носки подсохнут. И вот с финальными силами пойду на припять. Финальный марш-бросок получится. Финальный марш-бросок получится. разбутся такую жару. Ноги просто благодарят меня. Блин, это такое удовольствие полить холодной воды на ноги. вот как выглядит вода после фильтрации. То есть она была желтая, а теперь немножко-немножко желтоватая. Это два раза я профильтровал ее. Дует сильный ветер, возможно, сегодня в Припяти будет дождь. Во-первых, это на руку, потому что жара надоела. А во-вторых, я не знаю, когда он будет. Возможно, сейчас хмара надойдет и будет кропить. Возможно, потом а возможно потом. Давно я не видел дождь в Припяти. Было бы круто. Пока что вот пью воду, выпью где-то литр, возможно полтора, дойду до песчаного плато, наберу на водокачке нормальной прозрачной воды, дойду до квартиры, и все, и там обустроюсь, и вечером можно будет гулять. Я уже иду со стороны песчаного плато до города Припять. Это уже прямая. Единственная проблема, это лесники, которые здесь ездят. Кстати, дорога лучше, чем была на левом берегу. То есть особо не больно идти и вполне себе в приличном темпе. Ну что ж, вот я уже почти и у Припяти. Это вход на песчаное плато. Могильник земли. Радиоактивная. Могильник радиоактивной земли. Когда свезли грунт из города Припять в 1986. В 1986 году. Значит, здесь ведь не только почва захоронена. Здесь еще. Здесь еще похоронили разные мебли, разную мебель и прочее из города. Например, в 1988 году из Припяти выкидывали все личные вещи жителей, и все это хранилось вот здесь. Сейчас дозу я нормальную получу, пока пройду этот объект. уже видно 9 этажки и 16 этажки, которые показываются за крон деревьев до туда 2 километра. Это уже вселяет надежду на то, что дойду до и туда, Припяти я очень быстро. Касается могильника песчаное плато то Здесь как вы видите едва-едва Растет трава И то она ага, сохнет То есть настолько здесь Высокоактивная радиация Мох Постоянно сухой и Мох постоянно сохнет Вот уже и показался город Припять Буквально один километр и я уже там, две шестнадцатиэтажки, это сторона центра, в той стороне стадион авангард, проспект строителей, и где-то возле вот этого здания девятиэтажного, где-то вот возле этого девятиэтажного здания находится водонапорная башня значит мне чисто прямо надо идти. Конечная точка в этом походе город Припять, где я проведу целых три дня. Сегодня день на отдых, ну и возможно вечером погулять, даже ночью, потому что зайду, возможно даже ночью. С утра до... С утра надо будет потом, потом на следующий день с утра надо будет погулять по Припяти, пока нету палева. Ну и, конечно же, ну и, конечно же, вечером. Сил у меня уже на это будет намного больше, чем сейчас. Сейчас я уже иду на изнеможение. Вот, кстати, пример. Сухой мох, и сухая трава. Здесь едва за три лет растет молодой лес. Что типа березы, вот таких вот молодых деревьев. А так в основном... А так в основном вот такое вот песчаное поле с высокой-высокой радиацией, от которой едва от которой трава аж краснеет. І ось я зайшов у прип'ять. Насосна станція. Мертве місто все ще стоїть, та ні на краплину не змінило свого похмурого образу. Вдень це місце більше нагадує парк, де дуже багато людей. Сюди приїжджають дуже багато офіційних груп туристів. А вечором місто стає порожнім і його досліджуємо ми. Ну что, набрал я воды? В общем, отправляюсь искать квартиру. Там скину рюкзак, отдохну и можно будет погулять сегодня. А в планах не идти на спаленную хату, найти какую-то обычную квартиру неприметную и там же ночевать. Ну что, в общем, я отправляюсь в город. Зараз я рухаю с гидропроекторскую. У пошуках квартиры. Ця колись широка вулиця нині перетворилась на ось таку картину лісу. Вражає, чи не так? Щоправда, за цією красою дикої природи ховаються підступні люки, арматура та ще бог зна що. Тому у прип'яті треба бути дуже уважним. гідропроекторська. Раніше це була огромна вулиця, зараз просто тепленька. Мені туди. Повалені дерева та незлічима кількість листя така сьогоднішня реальність прип'ятських вулиць. Трохи згодом я зайшов у випадковий будинок. Екскурсії зажали мене у кільце, тож на цьому моя подорож містом Прип'ять поки завершилась. Щоб дарма не витрачати час, я пішов дивитись на квартири. что ж, пока эти грузовики, экскурсии и все прочие там гулят, я здесь готовлю себе покушать. Блин, единственная проблема, что я в поход взял очень мало сигарет, примерно где-то 4 пачки, и у меня вот как раз последняя пачка на целых 3 дня. Я себе блин, не представляю, как я это пережу, но если посчитать, то по 5 сигарет в день и все будет окей. И вообще желательно было бы бросить курить, поэтому буду идти без сигарет и, возможно, отвыкну от никотина. Кстати, если вот так вот вкратце, я уже обжился, и давайте покажу вам эту комнату. Комната вполне себе в неплохом состоянии. Я даже вижу, что здесь протекает крыша только в одном месте, вот здесь. То есть она все течет. То есть во время сильных ливней сюда до пятого этажа даже подтекает. Раньше здесь были вот такие вот обои. Речка. Речка и пейзаж леса. Планировка здания точно такая же, как в доме у Криосана. И, кстати, двери точно такие же. Если Криосану нужны двери, то пускай приходит в подобные здания и забирает. Вот такой вот дом. Там за окном будет экскурсии, а я пока что готовлю себе покушать. В общем, я приготовил себе кофе, причем так покрепче, ну и варю макароны. Ну что, я отправляюсь гулять по Припяти. Посмотрите на задний фон. Меня здесь словно и не было. Экзак перепрятал. И вот такие вот дела. Сейчас Надо буде обходити екскурсії іду смотреть на реставрації і на АТХ 2, тобто стоянку техніки, которую сделали спеціально для екскурсій. На цьому відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, підписки та уподобайки. Біля мікрофону, був як завжди мішання. Я бажаю вам удачі та мирного неба. З вами я ненадовго прощаюсь. Всім па-па!